Искусство обходит кругом весь мир и циркулирует, как кровь в наших венах. Вольтер. Здравствуйте! В Национальной галерее Республики Коми имеется замечательная коллекция русского, западноевропейского, а также китайского фарфора. Раньше фарфор был редкостью и ценился как золото, до тех пор, пока в XVIII веке не разгадали секрет изготовления этого белоснежного чуда. Собрание фарфора Национальной галереи было сформировано во многом благодаря энтузиазму Данила Тимофеевича Яновича, который в конце 20-х годов привез фарфоровые изделия из Третьяковской галереи в Усть-Сысольск. Позднее экспозиция была расширена благодаря частным собраниям. Фарфор, так же как и порох, изобретение китайцев. Уже с VI века на Востоке был известен секрет изготовления твердого фарфора, который отличается крепостью, прозрачностью и чистым колокольным звуком. Этот производственный секрет хранился в строгой тайне. Город Цинчжэнь, центр производства фарфора, перекрывался на ночь, чтобы никто из посторонних не мог в него проникнуть. А через 7 столетий, в XIII веке, Марко Поло привез в Европу несколько чаш из неизвестного материала. Голубой, как небо после дождя, блестящий, как зеркало, тонкий, как бумага, звонкий, как гонг, гладкий и сияющий, как озеро в солнечный день. Так образно и одухотворенно писал о фарфоре китайский поэт. В средневековой Европе эти белоснежные изделия стали предметами страстного коллекционирования и признаком достатка. Вазы по стоимости приравнивались к замкам. Черепки разбитых фарфоровых сосудов не выбрасывали, а обрамляли в дорогую оправу и наравне с другими драгоценностями хранили в церковных и дворянских сокровищницах. В нашем собрании есть несколько дворцовых парных ваз китайского фарфора, но большую часть их составляют так называемый экспортный товар, то есть вазы, созданные специально на потребу вкусов европейцев. В XIX веке Европа была охвачена увлечением на все восточное, и буквально все интерьеры дворцовые, общественные даже магазины, какие-то присутственные места украшались большими китайскими вазами, обильно украшенными символическими изображениями цветов, птиц, насекомых, с такими колоритными, яркими сценками из китайской жизни. То есть все в этих вазах выполнено как раз на потребу неискушенного вкуса. Любопытны 2 китайские парные вазы с ритмично расположенными в 3 яруса изображениями поэтов, императоров, воинов. Среди поэтов тоскующий по родному саду Тао Юаньмин. Рядом с ним национальный герой Юэ Фэй и единственная в истории Китая императрица Ди Учжао. На горловине вазы изображен известный поэт Либо. «Выпьет меру Либо», сразу сотни стихов. Так писал о нем Дуфу. Эта ваза обрамлена полосами с изображением драконов, ловящих жемчужину, символ стихийных сил природы. Но есть у нас в собрании и 2 довольно интересные вазы, тоже парные вазы, 8-гранные,
воспроизводящие формы древних бронзовых сосудов, которые на обороте имеют марки правления династии Мин Чинхуа. Ну, как известно, китайский фарфор, императорский фарфор маркировался, но с 1677 года был введен запрет на маркировку фарфора частных производств различных именем императора. И марки стали ставить задним числом, то есть как бы в подражании ушедшим эпохам. Но и кроме того, сами китайцы очень ценили древность и как бы культивировали эту древность, идя и вот в том числе и на такие вот своеобразные подделки. Уже в средние века Европой овладела страстная мечта разгадать секрет фарфора. В подражании китайским изделиям в XVI веке в Италии при дворе Медичи был изобретен мягкий фарфор, который был более нежным и хрупким. Попытки изобретения твердого фарфора производились также в Англии и Франции, но были безуспешными. Лишь в 1708 году в Саксонии скандально известный алхимик Иоганн Фридрих Бёдгер разгадал секрет изготовления этого изысканного и наиболее совершенного вида керамики. Именно тогда, в начале XVIII века, была открыта первая в Европе мейсонская фарфоровая мануфактура. Мейсон и по сей день считается самым редким, самым интересным, ценным фарфором, предметом страстного коллекционирования в Европе, да и во всем мире. Вот. И далеко не каждое, может быть, музейное собрание может похвастаться обладанием предметов мейсонского фарфора, а особенно вот середины XVIII века. А в нашем собрании есть маленькая чашечка, чайная пара, точнее, расписанная в характерной для XVIII века манере тончайшего миниатюрного письма с сценками из крестьянской жизни. Это такая вот характерная для эпохи рококо легкая, изящная чашечка, в которой сама белизна фарфора ценится не меньше, чем тонкость миниатюрной росписи. Еще одно интересное произведение этой фарфоровой мануфактуры – это сервиз тет-а-тет. Маленький чайно-кофейный сервиз, предназначенный для 2 персон. Сейчас собрать полный мейсонский сервиз очень трудно, и зачастую из разрозненных предметов составляют сервизы тет-а-тет на 2 или даже эгоист на 1. XVIII век как бы активно осваивал новые формы жизни. С модой на потребление чая и кофе приходила и мода на новые, невиданные ранее виды, разновидности посуды, в том числе и вот такие вот сервизы. Наш сервиз был создан, по всей видимости, в последней трети XVIII века, в так называемый марколиниевский период по имени графа Камилла Марколини, который в это время возглавил эту фабрику. И для этого периода характерна совершенно особая марка, вот на основе чего мы и атрибутировали этот сервиз. Скрещенные мечи подглазурные, знаменитая марка фарфоровой мануфактуры со звездочкой, и особый тип росписи, такие грустные цветы в изысканной зеленоватой серо-охристой гамме. Второй фарфоровый завод в Европе возник благодаря арканисту, то есть человеку, который знал секрет изготовления фарфора и продал его в Вену. Именно венская мануфактура задает моду в фарфоре начала XIX века. Здесь создается знаменитый заргенталевский стиль, названный по имени его создателя Конрада Заргенталя. Эти изделия отличает античная строгость форм и виртуозно выполненная золотом роспись. Роспись нашей чайной пары воспроизводит картину Анжелики Кауфман «Покинутая Ариадна», которую вот эта модная и популярная в начале XIX века художница, в свою очередь, позаимствовала опять-таки в росписях Геркуланума. Подсмотрела этот сюжет. В эпоху конца XVIII, начала XIX века обыкновенная чайная чашка была не просто утилитарным предметом, которым пользовались в быту, она приобрела оттенок сувенира чувств. То есть, впрочем, как и сегодня, да, тоже принято дарить друг другу чайные чашки. А это, оказывается, обычай, уходящий в далекое прошлое,
В те времена чашки преподносились друг другу в память о каких-то вот дружеских связях или о каком-то событии. Часто украшались миниатюрными портретами, силуэтами или девизами, например, таким вот «Не разбей, чтобы помнить», или «Кого люблю, тому дарю». И думается, что и у этой чайной пары тоже есть вот такой подтекст, покинутая Ариадна, символ разочарования в любви, там, может, неразделенной любви. Ну, такой вот очень интересный раритет, памятник, осколок ушедшей эпохи. В конце XIX века центр фарфорового производства переместился в Данию, где Арнольд Крог создал особый копенгагенский стиль, который получил признание в Европе и стал воплощением стиля модерн. На фабрике Копенгагенской королевской фарфоровой мануфактуре была введена система уникатов. То есть художники создавали уникальные произведения, которые подписывались именем мастера, и их никто не имел права воспроизводить и копировать. Эти уникаты очень высоко ценились и ценятся по сей день. И в нашем собрании есть такой уникат. Это ваза, расписанная Карлом Лаурицем Николаем Мортенсеном. Его называют самым лиричным художником этой мануфактуры, виртуозом тональной живописи. И вот наша ваза, она очень ярко все-таки характеризует его манеру живописную. Надо сказать, что такие изделия с аналогичной росписью имеются и в собрании других музеев. Вот в частности, в Петергофе есть тарелка с изображением рыбы. Она продолжает эту серию, что дает нам основание предполагать, что Мортенсен сделал несколько предметов с такой вот росписью. Увлечение датским фарфором в России во многом связано с именем императрицы Марии Федоровны, которая была датской принцессой, дочерью короля Христина X. И она очень любила, конечно, датский фарфор, она его сама собирала. Вот ее коттедж в Петергофе был полностью украшен изделиями этой фарфоровой мануфактуры. Вот, и она, собственно говоря, и привела эту моду на датский фарфор в России. Идея создания фарфорового производства появилась у Петра I после путешествия по Европе. В Россию был приглашен немецкий алхимик Гунтер, но оказалось, что он не знает тайны изготовления фарфора, и России пришлось самой разгадывать этот секрет. Состав фарфоровой массы был найден ученым, горным инженером Дмитрием Ивановичем Виноградовым в 1744 году. В том же году по приказу императрицы Елизаветы Петровны был основан императорский фарфоровый завод в Петербурге, который в первую очередь обеспечивал интересы двора. В Национальной галерее Республики Коми хранятся 2 декоративные вазы, созданные именно на этом императорском фарфоровом заводе. Наталья, мне известно, что в эпоху рококо любили делать фарфоровые изделия в форме каких-нибудь овощей, фруктов, цветов. Есть ли у нас в нашем собрании такие изделия? Ну, у нас, конечно, нету. Это вот знаменитый кендлеровский фарфор мейсонский, да, это раритеты настоящий XVIII век. Но такой обычай существовал и позднее, и существует он и поныне. Ну а вот вещи конца XIX века такого рода у нас есть. Моду на такой фарфор в России вел Кузнецов Матвей Сидорович, который в конце XIX века стал
главой целого концерна фарфорового, объединявшего большое количество фарфоровых предприятий, и он учитывал вкусы всех слоев населения, от утонченных покупателей до массового спроса. И вот в нашем собрании есть такая вот масленка тыква, есть чашка в виде пенька с топориками, а еще вот он выпускал масленки в виде коров, уток, там, имитирующие поверхность салфеток, как бы металла, дерева, то есть такие смешные, забавные вещи. Расцвету русского фарфорового производства способствовала протекционистская таможенная политика государства в начале XIX века, которая заключалась в том, что производить фарфор стало гораздо выгоднее в России, чем ввозить его из-за границы. Именно тогда появляются крупные фарфоровые предприятия Поповых, Гарднера и Кузнецова. Восточный узор на чайной паре товарищества Кузнецова не уступает китайским изделиям и свидетельствует о высоком качестве производства фарфора в России в конце XIX века. А эта чайная пара изготовлена на фабрике Гарднера. Отказ от роскоши и заморских цветов присущ эпохе русского романтизма с его любовью ко всему простому и естественному. Такую чашечку, украшенную изящной росписью из букетика васильков, легко представить в руках пушкинской Татьяны в быту русской провинциальной усадьбы. В XIX веке формируется стиль Попова, отражающий дух русского человека, его стремление к красоте и роскоши. Именно эти фарфоровые изделия, богато украшенные цветами и золотом, воспеты в начале XX века объединением художников «Мир искусства», как ностальгия по ушедшим временам. Сейчас, так же как и прежде, эксклюзивный фарфор доступен не всем. Современный коллекционный фарфоровый набор стоит около $5000 и может стать украшением, увы, не любого дома. А в нашем быту прочно утвердилась фаянсовая посуда, отдаленно напоминающая белоснежный тонкий фарфор, отголосок былых времен.